Поехали, поехали. Чуть не помог. Ну вот видишь, что. Блин, ух ты! Не устает, сердце с сердцем рядом. Лишь одно, что все пройдет, вспоминать. Слышал, как он сейчас, но я не слышал. Я не слышал. Ну как так-то? Так я пассажиров высаживал. Придурок, а? Поехал, смотри. Мамочка. Да ладно. Да. Вызывай. Я сегодня побежал, я видела, что. Тихо, не поднимайте его. Молодцы.